Газанул, блядь. Нет, тормози, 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 тормози. Давай газу, газу давай. Ай, врежется сейчас. Машину остановили на выезде из микрорайона на пересечении улиц Академика Сахарова и Цветочной. При проведении операции двое нарушителей закона были убиты и предположительно еще один Ёбаный урод, был блядь. задержан. Также ранения получили двое правоохранителей. На месте происшествия работали все силовые ведомства области. По неподтвержденной информации был обезврежен взрывоопасный предмет. Как правильно подписывается договор? Ты хоть раз подписывал договор? Господи! Придурок, блядь. Это ж надо таким ёбнутым быть.
надо, ты упадешь. Не упаду. Ой, блядь. In Russian faculty. I say him to go away, okay? Okay. Если что, Марси, где он ждет, я поэтому... Послушай меня. Я тебе сказал, сиди в машине. Кафе, Орынсана, Орташачи, және басқа да нақтылы ақпараттар бір ғана мобильді қосымшада. 2 гизден біліп ал. Внимание, жители Нихуя себе. проходить Fashion Market by АФФ. Временный магазин казахстанских дизайнеров. Давай убьем пока ее не стало. Ты лучше, ты круче. Мам, это...